Добрый день, уважаемые коллеги! Сегодняшнее совещание проводится в режиме интернет-конференции. На повестке итоги сдачи государственной прослевой статистической отчетности за 2013 год и задачи на 2014 год. Следует отметить, что подготовка и сдача учреждениями здравоохранения области статистических отчетов за прошлый год проведена на должном уровне. Об этом свидетельствует положительная оценка качества сдачи отчетных форм в Луганской области, которая отдана Центром медицинской статистики Министерства здравоохранения Украины. На отдельных моментах прошедших годовых отчетов остановится в своем выступлении заведующая отделом медицинской статистики Дбушина Галина Владимировна. Вопросы можно задать по окончанию выступления Галины Владимировны и в чате на фейсбуке. Спасибо. Итоги сдачи государственной отраслевой статистической отчетности за 2013 год и задачи на 2014 год. Приказ Минздрава Украины от 31.10.2013 года номер 939 про надание установленной закладами на охраны здоровья Украины статистических звитов за 2013 год. Приказы Департамента здравоохранения от 6.11.13 года номер 751 и номер 752 выполнены в полном объеме. Остановимся на ошибках, допущенных при сдаче форм государственной отраслевой отчетности за 2013 год. Форма номер 20. Звезд буквально профилактичного захвата. Больше всего грубых ошибок и неточностей было допущено именно по форме 20. Таблица 1001. Заклад и его не показаны были целый ряд кабинетов. Травматологический, смотровой, детский, офтальмологический, отолерингологический, неврологический, психиатрический, дерматовенерологический, физиотерапевтический, функциональной диагностики, статистики и семейной медицине. При этом в штатных должностях имели занятые должности врачей данных специальностей. Изменения в таблице 1001 вносились по Антрацитовскому, Беловодскому, Белокуратинскому, Кременскому, Марговскому, Миловскому, Перевальскому, Сватовскому, Старобельскому, Троицкому районам, Луганскому центру первичной медико-санитарной помощи номер один и городу Алчевску. И наоборот, не имея специалистов соответствующих специальностей, были показаны кабинеты травматологический, акушерско-гинекологический, детский, прививочный, отолерингологический, психиатрический, статистики. В Утугинском, Станично-Луганском, Старобельском районах, в центрах первичной медико-санитарной помощи города Красного Луча сейчас там центре номер два. Неправильно был показан пункт отделения неотложной медицинской помощи в городах Алчевске, Лутугинском и Старобельском районах. Все кабинеты врачебные. Исключения могут быть кабинеты смотровой, прививочной, физиотерапевтический, электрокардиографический, клиника диагностическая лаборатория которые показываются в тех случаях, если в штатах для проведения соответствующей работы предусмотрены должности среднего медперсонала, и они будут заняты на 0,25 ставки и более. При имеющихся пунктах неотложной медицинской помощи заполняется таблица 1106, 1107, 1108. Организовываются они в амбулаторно-поликлинических учреждениях. И штаты таблицы 1106 отображаются и в таблице 1100. Число должностей врачей и физических лиц показываются в таблице 1100, строка 3 терапевты или строка 51 педиатры. Специализированная лаборатория считается самостоятельной, если кроме помещения оборудования в штатном расписании предусмотрена должность заведующего специализированной, Лаборатории. Таблица 1100. Штаты заклады на конец свитного року корректировали штатные должности участковых терапевтов и городских педиатрических участков в Беловодском, Миловском и Новопсковском районах, в Луганском центре первичной медико-санитарной помощи номер 2 При сопоставлении таблиц 1101, число физических лиц специалистов с немедицинским образованием основных работников, которые занимают врачебные должности и данными формы номер 17, таблица 1001, строка не соответствовали цифровые данные в Попаснянском, в Станично-Луганском районах, в городах в Первомайске, Свердловске, Краснолучском онкодиспансере, Свердловском кожвендиспансере, диспансере. Стахановской психбольнице в Луганском областном наркодиспансере и в городе Северодонецке. Таблица 2.100.1. дробь 1. Работа лекарей в поликлинике, амбулатории, диспансеру, консультации дома за специальностями. Были показаны посещения педиатров, терапевтов, подростковых, подростковых инфекционистов, акушеров-гинекологов, но при этом штатных и занятых должностей этих специалистов в центрах нет. Центр ПМСП города Вахрушева и Петровского, город Красный Луч. В центре первичной медико-санитарной помощи номер 5 города Луганск была заполнена строка 47 посещение стоматолога. А таблица 2800, строка 4.0 операции на челюстно-лицевой делянце, та ротовой порожнины данных нет. Таблица 2100 дробь 1 заполняет стоматологи, которые проводят челюстно-лицевые операции. В том случае, если они заполняют учетную форму номер 039 у уведомость учета посещений поликлиники. Посещение в данной таблице врачей функциональной диагностики, эндоскопистов, врачей звуковой диагностики, рентгенологов показываются, когда данные специалисты заполняют форму 039 у ведомости учета посещений поликлиники. Таблица 2.103. кількість свидвидывания среднего медперсонала на самостійному приеме. Допустили ошибки центры первичной медико-санитарной помощи городов Красный Луч, Ровеньки и Славяносербского района. Таблица 2.600. Диспансерный нагляд за ветеранами вины. Строка 1. Пребывала на облику на почетах звездного року особы, приревненные за пильгами. Станично-Луганский, неправильно показал данные на начало отчетного периода. 51 лицо составило на учете вместо 52. Строка 6. Перебывала под наглядом на кинец участников боевых дней, инвалидов вины и участников вины, допустили ошибки Стахановский онкодиспансер. Таблица 3.100. Лишковый фонд и его выкорстание. Ошиблись в числе койко-дней закрытия в связи с ремонтом и прочими причинами. Луганская областная клиническая психиатрическая больница показала более 10 тысяч койко-дней закрытия. Таблица 302. Кельки сельских жителей, что надвижны в стационар. Нововсковский район показал 3057 жителей вместо 3451. Таблица 32.20. Склад хворы в стационаре. Город рубежный неправильно показал по строке 5.1 диффузный зуб 2-3 ступени. Одного умершего с диффузным узловым токсическим зубом шифр Е05.2. А в форме спрашивается Е04.0 не токсический зуб. Город красный луч ошибочно показал, показал гастрит идооденит 40-12. 5 графа 5, в том числе Викон до одного року. Город Северодонец показал двух умерших взрослых по строке 12.5, не уточнив их, в том числе гострый геморрагичный гастрит, строка 12.6. Город Первомайск показал по строке 16.0 вагитность, пологи топись для пологовый период одного умершего, вместо того, чтобы показать в строке 18.0 врожденные аномалии. Миловской район по строке 10.3 гипертоническая э, болезнь зарегистрировал одну умершую больную с шифром И-13.2, тогда как в сопутствующем заболевании показывают ишемическую болезнь сердца, диффузный кардиосклероз, постинфарктный э, 2000 года. В, в данном случае клиницисты и патонатом игнорируют ишемическую болезнь сердца. После сдачи отчетов отмечено несоответствие пролеченных больных с острым инфарктом миокарда в стационаре форма 20, таблица 3220, строка 106, с формой номер 12, таблица 3000, где показываются зарегистрированные случаи острых инфарктов миокардов на территории области. Недоучет инфарктов в составе более 190 случаев. Это не потому, что на местах не учитываются инфаркты, а потому, что неправильно оформляются переведенные больные с инфарктом миокарда. Таблица 3.500. Хирургичная работа стационаров. Допускались ошибки при расшифровке прочих акушерских операций, что приводило к внесению исправлений в форму 20. Таблица 3.500. Строка 14. По графам 1.5. Антрацитовський, Білокуракінський, Новопсковський, Піривальський, Сарабельський райони і город Антрацит. Форма номер 12. Звіт про захворювання зареєстровані у хворих, які проживають у районі обслуговування лікувально профілактичного закладу. Таблиця 3000. Дорослі. 18 років років старші строка 4.1 Анемія. Необходимо обратить внимание на выявленные впервые в жизни анемии у мужчин 60 лет и старше и женщин 50 лет и старше, так как в данном возрасте аномия рассматривается как симптом. Пересмотреть клинические заключительные диагнозы с, с, с анемией в городах Гуганск, Северодонецк, Лисичанск, Рубежная, Миловской район. Теперь по поводу учтенного сахарного диабета. Строка 5.8 – цукровый диабет. Должна равняться строке 5.9 – инсулинозависимый, плюс строка 5.10 – инсулинонезависимый. Возможно, небольшая разница за счет шифров Е13 – инши формы цукрового диабета, и Е14 – цукровый диабет неуточненный. Не справились задачи города Луганск, Контрацит, Брянка, Краснодон, Красный Луч, Ровеньки, Рубежная, Свердлов, Северодонецк, Стаханов, Белокуракинский, Краснодонский, Кременской, Новопсковский, Попаснянский, Сватовский, Славяносердский, Станично-Луганский районы. Строка 5.11. Инсулино-независимый и с отрыманием инсулина. Шифр Е11, Е12, часть 2, икс. 2. до 2013 года показывалась в строке 5.9 инсулина залежный первый и второй тип С 2013 года эта строка разделилась на строку 5.9 инсулина зависимый первого типа и на строку 511 инсулина независимый с применением инсулина е 11 x2, Е12, часть 2, то есть второй тип. Не обратили внимания на разделение в шифровании МКП 10 -го? города Краснодон, Рубежная, Северодонецк, Беловодский, Краснодонский, Кременской, Миловской, Славяносербский, Попаснянские районы. Строка 7.12. Вегетососудистая дистония. Улиц старше 60 лет, этот диагноз не ставят, так как в данном возрасте идут уже не функциональные, а органические изменения в стенках сосудов. Необходимо проверить статталоны формы 0252У города э, извините, в Краснодонском, Перевальском, Попаснянском, Станично-Луганском и Троицком районах. Строка 10.6. Гипертоничная хвороба без гадования про ишемичную хворобу сердца и не уражения мозга. Мужчины 60 лет и старше, женщины 50 лет и старше. Необходимо разобраться со своими случаями в Лутугинском, Перевальском, Кременском районах и в городах Луганск, Красный Луч, Северодонецк, Алчевск. Строка 14.9. Системный червонный вовчак. Город, город э, вернее, Краснодонский район, данные нулевого среза не соответствовали первому срезу. Всего было зарегистрировано по району два случая э, красной волчанки и в том числе сельских 13. Не сопоставлены были данные 2012 и 2013 годов по строке 15-16 человечек. В результате показатель города Первомайска был 43, стал 0. Город Красный Луч показывал в 2012 году 62 случая, в 2013 – 2. Далее, форма номер 21. Звик про медичную допомогу вагитным, родильням та породильням. Таблица 210. Вагитность. Вагитни еще проживают в районе обслуживания закладу. В конце прошлого года графа 11. Беременные, находящие на учете в женской консультации на конец отчетного года, должны равняться графе 1 отчетного года. Это беременные, которые находятся на учете в женской консультации на начало отчетного года. Неверно была заполнена графа 1. В 2013 году в городах Красный Луч и Танично Луганском районе. Форма номер 21 а Звіт про медичну допомогу вагітним родильним, породильним новородженим та дітям першого року життя. Таблиця 22.50. Захворювання та причини смерті новороджених. Строка 11. гіпоксія, асфіксія під час пологів. по Троицкому району не соответствовали форме номер 21 по заболеваниям новорожденных. Форма номер 24 – звит фельдшерского акушерского пункта. В программе Медстат не сделали свод по району Антроцитовский, Беловодский, Белокуракинский, Миловской, Славносерский, Старобельский. Новоайдарский район не сверил кадры по ФАПам с формой номер 17. Форма номер 47. Здрав. Звит про мережу та діяльність медичних Таблица 750. Денні Стационары. Работа центров первичной медико-санитарной помощи показывается в строке 9. Инши заклады. А не в строке 1. Поликлиники. Ошиблись. Города Антрацит и Брянка. Таблица 900. Самостейные амбулаторно-поликлиничные заклады. В строке 3 амбулатории не нужно показывать количество амбулаторий, которые являются структурными подразделениями центров первичной медицинской помощи. Неправильно показала Брянка. Таблица 3.702. Заклады сельского административного района. В строке 1 графа 1 Самостейные амбулатории и поликлиники следует указывать и количество центров первичной медико-санитарной помощи. А также самостоятельной амбулатории, амбулатории и поликлиники. Из граф 3.4.5 число посад лекарей выделяет количество врачей, работающих в сельских амбулаториях, самостоятельных и входящих в центры. И отразить их в строке 7. Из рядка 1,6 в закладах, расташованных в сельскими целостях. Не сделали это город-равеньки. Город Кременской, Марковский, навсковский Сватовский, Славяносердский, Троицкий районы. Форму номер 47 следует распечатывать в виде книжки, то есть так, как предусмотрено типографским бланком. Не сделал это город Стахана. Спасибо за внимание. Отчеты были сданы в целом удовлетворительно, за исключением вышеперечисленных ошиба так что если есть вопросы прошу, прошу задавайте